Сегодня у меня э, будет допрос. Вызвали меня. Че вызвали, че пригласили. Э, на 14.30 в ГУНП. Курьером только сегодня была доставлена мне повесточка. Что они от меня хотят, я не знаю. Может замуж меня выдать. Или все-таки сказать, где мой счет общего? Все говорят, что меня кто-то там спонсирует, что громада города Запорожья, согласно 140 статье Конституции, да, не может трудиться, не работать именно, а трудиться. Обязательно должны кто-то их там содержать. Да вот, хочу вам сказать, я все время говорила, да, где мои машины, квартиры, счет в обшорах. Так, автопаркинг я свой нашла. Автопарк, значит, он находится в Киеве. Там большой выбор машин моих, более 20. Значит, это банковская 10, где мой автопарк находится. Осталось найти мое жилье, это квартиры, дома и счет вам в обшорах. Поэтому все, кто знает, где находятся мои квартиры, мои дома, счет в обшорах, обязательно мне сообщите. Да, это точно мажорка. Спасибо большое. Ну, надо просто как на праздник, да. Поэтому и все-таки я помню, что я все-таки женщина. К сожалению выезжать э, с города мне нельзя, а так бы я съездила, забрала бы свои машины, потому что машины мои не должны находиться в Киеве, а должны находиться в моем любимом городе, в городе Запорожье. Я уже присмотрела себе э, территорию, где будут находиться мои машины, мой огромный автопарк. Обязательно там покататься. Может быть даже одну из машин подарю. Машин у меня много, и Бентли, ну Ауди, Прага, там еще какие-то. Это то, что знаю, понимаете. Машин столько, что не помню название всех марок машин. Так что извините. Пиши доверились, я смотаюсь. Договорились. Поэтому... Значит, все мои машины были куплены э, за мои деньги. Почему за мои? Сейчас отвечу. Деньги я не украла. Они честно заработаны. Согласна, вот моя конституция, да? Открываем. Э, Сергей, ответь конститу... открой конституцию и почитай. И ты найдешь ответ на свой вопрос. Я знаю, что это приколы из бушников. Они постоянно вот это пишут. Значить, смотрите, согласно 13 статье конституції, земля її надра, атмосферна повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси і континентальна шельфа, виключно морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Значить, е кожний громадянин має право користуватися природними об'єктами права власності народу відповідно до закону. власти за подвязывая власти стековы на на шкоду и спиц поэтому спасибо за комплименты поэтому Кар карты google ты сам посмотри поэтому я купила все машины да за мои же ресурсы используйте свои ресурсы, покупайте себе не только автопарк, можете себе и остров купить где-то, где вы хотите. А вы знаете, я хочу себе очень купить змеиный остров, который находится за границей. Там, где остров змей, мне очень хочется этот остров. Да, я бы с вами соглашусь, но тут еще есть поправочки, которые я не хочу говорить. Еще не время. Поэтому, как приобрету себе этот остров, есть очень много людей, которых я хочу туда переселить. Готова потратиться на этот остров. Даже готова продать свой автопарк, если будет хватать мне... Потому что у меня сегодня у меня очень много друзей, которые мне хотят добра. А именно, сейчас покажу, что я имела в виду. Вот такое у нас есть. Это уже третье или четвертое криминальное пробаджиние. У меня тут, это не друзья их вручили. И поэтому очень бы этих друзей я хотела бы видеть на шикарном острове. Таня, не поняла последнее слово, что вы там написали. Так, ребята, я же написала, что и говорила, что альфонсов я не ищу. И сама не собираюсь на шее сидеть. Нет, Максим, вы, наверное, не поняли. Не поняли, что я имела в виду. Нет, Димка, я с тобой не соглашусь. Там шикарный остров. Я знаю, мои друзья, очень друзья, любят ходить в кожаных ботинках, сумочки там, кожаные, кожаные пиджаки. Я думаю, вот как раз это то, что надо. Это точно, Сергей. Олег Борисович, вы сейчас пойдете в бан, уберите свой, свой комментарий. Такие всегда в одиночестве, потому что змея. Я змея? Это вообще... А да, да, проводу, они себе как раз там и сошли. Все, что они хотят, они любят носить. Все только для друзей. Я же говорю, готова с ними и на них потратятся. Поэтому, знаете, что я вам хочу сказать? У меня спрашивают. Эм, у вас паспорт есть? Я говорю, нет, они говорят, а где он? Я говорю, так вы же и забрали, отобрали у меня паспорт. я когда замуж выходила в 18 году, мне, они говорят, ID-картка есть? Я говорю, есть. То есть смотрите, как они спрашивают, да? У тебя паспорт есть? Я говоришь, нету. Они говорят, ID-картка есть? Понимаете? Дали, навязали, ну, бог знает что. У меня есть свидетельство про народжение. Слушайте, сер, Талыч, как вас там? А, убирайтесь, а вы рептилоид в свою преисподу, чистилище. Потому что вот этот бред, что вы мне пишете. А, я как курнули косяк с утра. Вы так вместе шкурили, забыли? Думаете, вам вечно будут деньги на карту кидать? Так а мне особо и не кидают сейчас. А вам что завидно? Что не вам бросают? Я вообще не могу понять. Ой, это зависть, это просто зависть у людей, что женщины бросают, а я так понимаю, что вы мужчина, вам не бросают. Хотите, я вам тоже сброшу. Гривен 20. Настроение прекрасное. Настроение шикарное. А, решила попить кофейку. Взяла себе вот такой фреш апельсиновый. А, а, это чтобы похудеть, потому что я немножечко что-то поправилась. Наверное, от воды. Много воды. Вы сегодня красивая. Спасибо большое. Ты уже сходил на Если вы есть, заблокируйте, пожалуйста, Сертала, потому что что-то он бред какой-то пишет. Витаминки, да, это витаминки. Вот о конституции я сам не Это витаминки. Также, кто знает, что Жанну собрали на залог, на выход. Надеемся, что он уже Олег Борисович, к чему такой вопрос? Сходите, узнаете. Ну, отвечу, что везде есть люди. Люди есть не только на воле, но люди есть за честь счет банкет. К чему такие вопросы? Я не могу понять. Я, кажется, у меня такое... У меня такое чувство, что мы меня содержите. Понимаете, обуваете, одеваете, маникюр, педикюр и все остальное. Вы в следующей жизни, когда родитесь женщиной, дай бог, чтобы вам тоже повезло, так как везет мне. А вы кто? Я, я, что я вас не знаю? Ну, я не знаю, почему вы не знаете. Про Юрия Ивановича нет еще новостей, к сожалению. За что вас посадили? За то, что Анжела рустымовна против насилия, против похищения людей, против беспредела защищала Анжела не только военных, но и гражданских 240 тысяч. Жанна собрали. А как оказалось, стало неугодно своим, в кавычках, друзьям, да? Да, за правду, согласна. Ребят, есть информация. Могу сказать только кратко. Этой информации нет в сетях. Знаю, что в одном городе, не буду говорить в каком. Поднялись бывшие сотрудники этой СБУ, МВД. Против беспредела. Но людей закрыли. Я так понял, что людей этих закрыли. Сколько их человек я не знаю. Информацию собирали не только мне ее, а и другим людям. Да, полная сумма на залог собрали 240 тысяч. Джила вы. Ви... в четырнадцатом углу яйцами в людей бросались. Олег Борисович, я в четырнадцатом году с ребенком была по больнице. По больнице мы были до трех лет, поэтому мне этот бред писать не надо. Да, против геноцида и ребят все знаю, не знаю, знает, не знает яра Павло, Яр, Павло Ярош, да. Помнишь, я с тобой в кабаке сидел? <laughs> Не знаю. Он, может, и ты сидел. Значит, Павло Ярош, которому нужна помощь, которого избивают в СИЗО. Смотрите о нем информацию. Он посидел весь. Нужна поддержка ему, нужна поддержка его маме. Он подал в суд. Я так поняла, что он подал в суд на сотрудников СБУ, это то, что пишет, и подал в суд на... еще на одного человека. Ну, вы там увидите все ну, в новостях, посмотрите. Нужно разголос. Человек очень сильный. Человека посадили больше года назад, по-моему, в апреле. Смотрите, как интересно. В апреле прошлого года массово начали 2023 -го года массово начали в отношении правозащитников, э, всех, кто против геноцида, э, против беспредела. Помнишь, ну с тобой вы трезвители были? Я там никогда не была. Да, разум и сила я всегда говорю. И поэтому нужен розголос, найдите информацию про Павла Яроша обязательно посмотрите эту информацию, ему нужна наша поддержка, розголос нужен, человек сидит по беспределу. И вот к чему я вела. В апреле прошлого года, получается, заводит уголовное дело на Павла Яроша, потом начинает трогать людей город Хмельницк, а потом Э, за громаду взялись. Э, э. Леста, что вы имеете в виду? 12 мая посадили Пашу. Что вы имеете в виду? Срок ему дали? И у него, насколько я понимаю, судебные дебаты были. Ребята, я не ищу себя мужчину одноразово. Я себе ищу вторую половину. Смотрите, ребятам продлили э, до э, сентября месяца у всех по разу. Александр, я не отвечаю ни на какие вопросы, ни на политические, вообще никакие. Да, человек сидит ни за что, поэтому я прошу, чтобы вы читали о нем информацию, распространяли. Смотрите, поддерживать же можно не только финансово, да, если кто не может финансово. Вы можете распространять и писать также запросы, информационные запросы во все инстанции. Вот, да, он, он с мая, но дело на него было заведено в апреле месяце. Спасибо большое за комплименты. И сегодня я буду подавать... Сегодня я буду подавать хлопотание, чтобы я его уже написала, написала его от руки. Лопотанья, чтобы вызывали свидетелей, которые знают о моей жизни очень много, чего не знаю я. Напоминаю, что один из свидетелей, это работник ПЦК, который в прошлом году, 31 мая, напал на нашу Лилечку и сбил ее схватил ее, намотал ее волосы, у нее длинные волосы она блондинка, на руку, избивал ее головой об стенку. И, и ему ничего. А он мне получается, я иду там как свидетель или как потерпела. Потому что а, а, а до судового расследования продлили еще на полгода. Мне сегодня, кстати, говорили, что ходили люди да, на митинг, что типа по поводу света и всего остального. Только я поняла, что выходили, опять же, туда потом администрацию. Люди или не понимают, или не хотят понимать, понимаете? Было бы. Да, Танюш, извините, мне звонили, поэтому я не могла не ответить. Напоминаю, что наша сила в объединении, да, мы идем только законодательно, только по закону, это конституция, это международные договора, международное право. Огромная благодарность не только Украине, а другим странам за то, что делятся информацией. Информация очень полезная, информация хорошая. Изучаем, изучаем, изучаем. Каждый из вас может э, уметь стать себя защищать. Все зависит от вас. Было бы желание. Да, любовь, звонили, поэтому, пожалуйста. Э, хочу обратиться э, к 53-й бригаде. Да, там какой-то Игорь писал гадости в отношении меня. Слушай, Игорь, ты меня ж кругла, мы можем с тобой встретиться. То, что ты пишешь мне... Если у тебя есть жена, оскорбляй свою жену. Если у тебя есть дочь, оскорбляй свою дочь. Запрещаю тебе в отношении меня не только меня оскорблять, даже мысленно, чтобы ты обо мне не думал. И гадости, которые ты мне писал, гадости, которые ты мне писал, я на тебя, конечно, пожаловалась, ребята. Я думаю, что за свое поведение тебе придется извиниться однозначно. Но, мать, я понимаю, я еще раз э, понимаю, но э, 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 наговорила много лишнего. Вы Поняли? Как во мне вот это, во мне этот азарт? Ну как азарт? Азарт справедливости. Это вы кому пишете, Юнет? Азарт справедливости он у меня есть. Также у меня дома остался. А мой этот Рупор <laughs> он ждет своего часа поэтому как-то так занимаюсь собой занимаюсь дочечкой и ездим в больницу с девчонками да там кто отразил ходунки а недавно э, Натали отвезла инвалидную коляску, потому что у нашего, у нашего государства, к сожалению, не нашлось денег для инвалида купить инвалидную, инвалидную коляску, чтобы человек мог свободно выезжать на улицу. То есть нам дают э, люди отдают ходунки, да, там, допустим, там коляски, и вот так вот мы людям инвалидам тоже передаем. Спасибо, Любовь. Ну что значит, вы все пишете, берегите себя, берегите дочь. Что вы имеете в виду, когда вы мне эти слова пишете? Вы же понимаете, я не могу закрыться, сесть дома, как уто э, моллюска в раковине, понимаете? Так вот э, черепаха, знаете, тот зарез панцирь, никуда не вылазит. Кто-то пишет, мне охрану надо, кто-то еще что-то. Какую охрану? Вы посмотрите, у нас и с охраной ходят, и все равно происходят какие-то непонятные ситуации. Я понимаю, что вы переживаете, я тоже пережила. Но я стараюсь думать, это светом там хороший. что ты мне шо, не поняла, что ты там пишешь? Да, Татьянка, я с вами полностью согласна. В смысле успокойся. Слушайте, ну, вы оставьте свои свой негатив, свои мысли, вот эти при себе. Поэтому э, жизнь продолжается, надо жить, э, выходить на улицу, заниматься э, трудиться, заниматься общественностью, э, общественными делами. Потому что, еще раз напоминаю, у меня из высших, одно из высших образований ⁇ это гуманитар, э, гуманитарное, это профессионал у захвата заходов населения. Я писала диплом по насилию. А видишь, что происходит? Происходит же насилие не только в отношении мужчин. Но еще происходит насилие в отношении инвалидов. Понимаете? И это очевидно, это мы видим. Есть у меня ролик на канале, вы можете посмотреть его, как женщину на инвалидной коляске, как ее оскорбляли, как ее пихали, как его маму пихали, как издевались над этим 18-летним юношей, как его оскорбляли в слава ЗСО, героям слава. Как его оскорбляли в кабинете, как над ним издевались, каждый заходил. Ну, это, это просто жалко. Э, мальчика этого преследуют. Ольга, я тебя заберу к себе. Оля, мне не надо никуда забирать. Я еще раз повторяю, я живу там, где я хочу. Слава, да слава человеку. Я живу там, где я хочу, и я буду жить там, где я хочу. Да не хочу я вашей Дубаи. Я не хочу, я еще раз повторяю. Я живу в самой прекрасной республике Украины, в городе Запорожье. Зачем мне ваши Дубаи? Я понимаю, Номат, я понимаю, прекрасно, но так это ж пиши не мне, это ж пиши у тем, кто на это подписывается, понимаете? Вы же видели, да, вот куда там, какой-то ЦК пришли, там обыск был, вот недавно, в Тернополе, по-моему, да? Ольга, я вам еще раз повторяю, я не собираюсь никуда ехать, ну... Пога Кош, слышали за них? Ну, конечно, слышала. Я вам хочу сказати, знаєте, но мат еще больше. Дело в тому, що там же начальник є видео, відео, да, де начальник ТЦК говорить, що вот они не мають ни силу применять, не мають права, ні далі, ні подобное. А у мене один Значит, У відповіді Міністерства оборони України там зазначено, що ТЦК та СП не мають право носити військову форму та вогнепальну зброю. Ольга, я вам ответила. Спасибо вам огромное за помощь. Но я еще раз повторяю. Понимаете, поэтому нам надо... Да вы себе, я же еще раз говорю, я не собираюсь куда выезжать. Я вам уже ответила, больше к этому вопросу я возвращаться не буду. Так, ребят, это все хорошо. Я увидела, показала, что со мной все хорошо. Сегодня после допроса я обязательно выйду в эфир. Все будет добро, все будет Украина. Поэтому всем хорошего дня. А я еще хочу кое-что Олег Олегович, ну то, что ты бред пишешь, это понятно. Ты вот рептилия, как и эти, можешь убираться тоже в свое чистилище. Так, всем хорошего дня, на связи.